Друзья, приветствую вас. Давайте рассмотрим, что происходит с данными по SOT FTC, по сырью, по индексам американским, по валютам и какие позиции юридических лиц по факту закрытия в пятницу были по основным фьючерсам на ММВБ. Так, ну давайте начнем с числа активных буровых установок. По данным от Baker Hughes, здесь все равно продолжается восстановление, хотя уже не такими темпами. При текущих ценах на нефть в районе $40 за баррель, ну где-то вот это количество оно должно быть в диапазоне 280-300. Пока идет восстановление, это говорит о том, что текущая цена на нефть, она более или менее приемлема для американской нефтянки. Так, ну далее, если смотреть, то по металлам алюминий, медь пошло снижение лонгов. То же самое снижение лонгов по нефти, причем здесь уже достаточно ощутимое снижение произошло, оно в пределах 10%. То есть получается, по нефти ждут, что цены на нефть, они либо останутся вот в этом диапазоне в районе 38-40, или они будут дальше проседать, возможно будет попытка нового задерга и пробития 36,5. На текущий момент я все-таки думаю, что скорее всего будет консолидационный диапазон, по крайней мере в начале недели. Вот динамика изменений, она указывает на то, что скорее всего где-то в диапазоне 38-41 цена на нефть будет находиться. Так, по золоту соты подрезали, но по золоту, я думаю, все-таки игра еще не закончена. И поэтому даже если какой-то корректирующий откат в начале недели будет, потом движение скорее всего продолжится. Ну, ближайшая цель, она чуть более 1960 находится. А там уже по факту ее отработки посмотрим, как будет строиться движение. Так, далее идет NASDAQ. Ну, смотрите, пошла перекладка. Если до этого из NASDAQ заходили в S&P, сейчас как бы ситуация обратная. Лонги по S&P срезали со 115 до 79 тысяч. По NASDAQ наоборот. Были открыты шорты, сейчас переложились в слабенькие на уровне флуктуации лонги. Так, далее позиции, которые по природному газу. По природному газу, кстати, показывает хороший прирост на 10%, то есть ну, отопительный сезон, начало зимы, правда это зима, возможно, по крайней мере, начало ноябрь, декабрь будут теплыми, но тем не менее все равно холодное время года и наращивают лонги по газу. Это позитив для Новатэка, для Газпрома. Так, ну и по серебру идет рост лонгов, но слабенький рост, но все равно. Так, я думаю, по серебру вполне как бы продолжится рост, исходя из этих данных. Вот. И серебро, оно, кстати, достаточно так хорошо смотрится в плане продолжения роста. Если по золоту там, скорее всего, будет какой-то такой рывок, задерг, то вот, судя по тому, как движется серебро, там такой планомерный рост идет. Вот. Ну и вполне как бы можем дойти с такими темпами до 29, до 30. Так, далее рубль. По рублю нарастили короткие позиции, то есть в рубль типа не верят. Но я должен вам сказать, что вот в таком пределе, в таком диапазоне, наверное, все-таки верю-не верю, оно не играет особой роли. Потому что здесь идет планомерный отказ от какого-либо движения, связанного с рублем. То есть вот здесь вот, скажем так, были ставки на рост рубля, здесь они были меньше. Сейчас перешли в короткие позиции, но сама амплитуда колебаний указывает на то, что сейчас особо в рубле, в том, чтобы лонги или шорты наращивать, американские трейдеры не заинтересованы. То есть стараются держаться вне рубля, рублевых активов. Ну, сейчас это вполне объяснимо, потому что демократов избрали, президент демократ, сенатом пока ситуация до конца не ясна, но будет 50/50. Тем не менее, то, что президент демократ, это создает дополнительные риски вообще в целом для рублевых инструментов. И поэтому пока не будет определенности, я думаю, вот такая ситуация в районе нуля, колебания вверх-вниз, они и сохранятся. То есть как только вопросы будут решены кардинально, то мы увидим движение в лонг и, соответственно, рост значительной позиции.
лонговых позиций у американских трейдеров в рублю. Но в ближайшее время, я думаю, такого мы не увидим. Если увидим, значит, все пошло не так, как обещали злобные демократы. Вот. Но демократическая партия, она как бы известна давно тем, что не очень ровно дышит к России, к СССР. Вот. Но там был, конечно, такой чудесный президент Барак Обама, который был очень дипломатичным, интеллигентным человеком. Как говорил итальянский премьер, немножко загорелым, вот, но он был исключением. То есть он сама деликатность, и поэтому он особо никаких таких резких действий не предпринимал. Но до этого те демократы, которые были, они достаточно так скептически относились. Вот, и поэтому, конечно, демократический президент, он, скорее всего, по крайней мере, на первых порах, пока весь этот негатив будет утрясываться, будет какое-то давление, точки соприкосновения будут искать, скорее всего, здесь вот в рубль особо никто не будет верить. Конечно, вот текущая ситуация указывает на то, что особо и шортов-то не делают. Ну, здесь это можно обозначить следующим термином: стараются держаться вне рублевых активов по возможности. То есть вот здесь вот был интерес, здесь был интерес. Но, как мы с вами видим, когда к рублю интерес пропадает, шорты, конечно, наращивают, но не в таком большом объеме, как лонги. Здесь очень простое объяснение этого факта, не стоит удивляться, потому что вот эти движения, когда начинаются против рубля, то, соответственно, берут в расчет, что могут быть введены какие-то санкции, полный там отказ от рублевых инструментов, запрет на них. И поэтому здесь нет такого наращивания шортов, как лонгов, просто стараются из них выходить и держаться подальше. То есть сама по себе ситуация, когда уходит хоть немножко в шортовую зону, это говорит уже о том, что есть достаточно серьезный негатив к рублю. Вот. И он не развивается, то есть не шортит сильно, потому что если там негатив, то, соответственно, этот негатив может привести к заморозке вообще всех рублевых финансовых инструментов. Поэтому просто там есть какие-то люди, трейдеры, спекулянты, которые либо рисковые, либо они вынуждены хеджировать позиции. И они поэтому открывают таким образом. Вот. А в целом просто из-за геополитических рисков никто шорты не наращивает. И тут удивляться нечему, что лонги такие большие, а шорты такие маленькие. Так, ну и далее SOTIS FTC по евро-доллар. Пошло снижение, и снижение продолжается. Продолжают из него выходить, но тем не менее евро отскочил. Я думаю, все-таки вот это снижение, которое пошло, оно, наверное, пока не окончательное. Здесь будет еще один задерг, возможно, даже два. И после этого мы, скорее всего, увидим, как евро к доллару начинает проседать. Ну и соты тоже стремительно начнут проседать. Вот. Поэтому на текущий момент, с учетом того, что все-таки эти данные выходят на вторник и отображаются в пятницу, и хоть они и имеют достаточно высокую статистическую корреляцию с тем, что будет происходить в начале следующей недели, то есть если они снизились, то, скорее всего, в начале следующей недели, несмотря на временной лаг 3 дня, все равно будет снижение. Поэтому, наверное, действительно весьма вероятно, что по евро мы увидим корректирующий откат. Но исходя из того, что показывают соты. Потом отдельно мы по графику посмотрим и определимся, какое будет, скорее всего, движение в паре евро-доллар. Так, ну далее, то, что касается Форекс ММВБ, давайте посмотрим, что у нас по РТС. По РТС все отлично. Делают ставку юридические лица на то, что у нас в понедельник будет рост по фьючерсу РТС. По Сберу тоже уверенная ставка на то, что Сбер продолжит рост. Лонги наращивают, шорты режут. Так, вот по Газпрому не такая радужная ситуация. Делают ставку на то, что Газпром откатится, наращивают шорты, но все-таки само значение изменения вот этих позиций, оно не столь велико. Так, далее ВТБ. По ВТБ ждут отката. ГМК. Здесь ставка на рост остается. То есть юрики ждут, что ГМК продолжит рост в понедельник. Далее доллар-рубль. Здесь юрики делают ставку на то, что рубль к доллару будет в понедельник укрепляться. Шорты нарастили.
Так, далее евро-рубль. Здесь аналогичная ситуация. Делают ставку на то, что рубль к евро будет укрепляться, как и в случае с долларом. Так, далее евро-доллар. Здесь юрики делают ставку на то, что евро к доллару будет расти. Это расходится с данными СОТ. СОТы показывают, что евро будет ослабляться. Но с сотами есть определенный нюанс. Они, скажем так, немножко более на большем временном интервале показывают. Поэтому здесь как вариант, что приходит на ум, это в понедельник с утра или в течение дня продолжение роста евро к доллару. И потом, какой-то корректирующий откат он по-любому возникнет. Либо во второй половине дня в понедельник, либо во вторник, в среду. Друзья, причем, что примечательно, вот 5 числа, когда закрылась торговая сессия, видите, какая мощная ставка была на евро против доллара. Тут просто вообще, что называется, набрали кучу поз в ожидании того, что евро выстрелит. Но это вот пример того, как бывает соответствие ставок, которые делают юридические лица, тому, что происходит на следующий день на рынке. Не всегда, не 100%, но с определенной степенью вероятности эти сценарии реализуются. Так, и далее нефть. По нефти что-то здесь пессимизм. Делают ставку на то, что нефть будет проседать, или находиться в боковике. Мое видение здесь очень простое. Есть вот этот диапазон, в котором будут зашкварник держать нефть. Это 37.41, или 38.41 по бренту. Вот. Да, могут быть просадки, но потом, скорее всего, назад затянут в этот диапазон. Выше нефть не пустят. Какой-то задерг может быть, но скорее всего он будет небольшой до того момента, пока не начнется восстановление экономики реальное. Не то, что вот мы сейчас видим, эти циферки там подрисовывают, потом прорывает, оказывается, что там ничего нет на самом деле. Вот. Я думаю, что перспектива ближайшего полугода, может быть даже и больше, вот действительно нефть где-то будет крутиться в районе 37-41. Будут провалы, потом будет возврат в этот диапазон и будут задерги. Вот, и тоже возврат в этот диапазон. Потому как пока не произойдет действительно перестройка экономики и реального разворота, вот когда дно мы увидим, вот тогда после этого сразу начнется рост, в том числе и по нефти. И здесь надо четко понимать, что по нефти рост, даже если будет, потом все равно этот рост свернется и будет снижение. Здесь даже вопрос не только в циклах экономических, деловых, промышленных циклах, а дело в том, что действительно пойдет отказ от использования нефти в качестве топлива. Это не значит, что нефть будет стоить 0 или отрицательные значения. Она выйдет на себестоимость. Текущая себестоимость, она в среднем где-то с маржей, с учетом дохода, который могут нефтянка получать, в среднем она где-то 37-41, минимальный порог. Потом, в зависимости от ситуации, это значение может сдвигаться, может вверх-вниз, в зависимости от развития технологий, от сокращения месторождений или наоборот открыли новые месторождения. Но это уже будет вопрос будущего. Сейчас вот все крутится вокруг цифры 37 или 38-41. Вот. Поэтому, да, делают ставку на то, что в понедельник нефть просядет. И по СОТ и с FTSE мы с вами тоже видели, что там делают ставку на то, что на новой неделе нефть будет, скорее всего, проседать. Так, далее серебро. По серебру юрики достаточно оптимистично настроены. Они ждут, что в понедельник серебро покажет рост. Нет, прошу прощения, наоборот, здесь откат, да, здесь откат. То, что по серебру все-таки ожидают отката цены, потому что открывали шортов. Так, по золоту тоже здесь лонги посрезали. И, соответственно, делают ставку на то, что золото в понедельник откатится. Относительно уровней движения драгметаллов мы с вами рассматривали на графике. И чуть позже тоже проанализируем графики, посмотрим, какие там есть перспективы, цели движения. Что касается СОТа с FTSE, по золоту идет небольшое снижение, по серебру идет небольшой рост. Вот. Но я думаю, все-таки по драгметаллам мы еще рост не закончили. И, скорее всего, на новой неделе будет либо проторговка, либо эта проторговка разрешится дальнейшим ростом. Вот. Но ключевые уровни я на графиках обозначал, пробитие которых вниз будет означать то, что рост и по серебру, и по золоту закончен.
и после этого начнется либо очень быстрое и стремительное падение, либо постепенное сползание к тем значениям, которые были ранее. Вот. Но поскольку текущая ситуация, она предрасполагает к тому, что будут печатать деньги, как ни крути, я думаю, все равно, то есть реальность такова, что в ближайшие полгода-год, скорее всего, я думаю, мы увидим рост и по золоту, и по серебру. Ну, или, по крайней мере, может быть какой-то откат, но этот откат, он потом все равно приведет к росту. Потому что это инструмент ухода от инфляции, золото, серебро. Но сейчас еще биткоин и наиболее ликвидная криптовалюта также используются в этих целях. И мы, собственно говоря, и наблюдаем рост по криптовалюте последнюю неделю-две. Вот. И, соответственно, здесь, я думаю, по поводу золота достаточно оптимистичное будет движение на рост, и эта перспектива, наверное, все-таки где-то полгода. Опять же, ситуацию будем отслеживать, динамики, потому что, ну, вы сами видите, насколько стремительно сейчас все меняется. Так, друзья, ну что касается анализа позиций, это все. Спасибо за внимание.